коллеги на замечательной площадке Москадавера проводим диссекционный курс по современной хирургии храпа и обструктивного апноэ сна. Приглашаем вас принять участие. На курсе будем обсуждать важные вопросы, начиная от диагностики. Со стороны сомнолога будет лектор, который расскажет современные методы диагностики. Дальше перейдем к особенностям проведения слип-видеоэндоскопии. Разберем основные современные методы лечения. Будет доктор-стоматолог-ортодонт, который расскажет о стоматологическом лечении этих пациентов. Ну и на кадаверном диссекции отработаем современные техники хирургии. Это интересовать, собственно говоря, только общий носовой уход. Да? Доходим до носоглотки. Значит, я параллельно двигаю и сам фиброскоп, и рычаг, да? Так, чтобы ничего никуда не сместилось. У фиброскопов, к сожалению, есть такая особенность. Видите, вот это множество точек, у них не такая четкость, как у обычных жестких, да, ригидных эндоскопов. Ну, как есть. Значит, доходим до носоглотки, осматриваем саму носоглотку. Можете устье слуховой трубы посмотреть, если какие-то вопросы относительно этого нет. Но как только начинается флотация, пациент храпит, да, опускаем чуть-чуть кончик эндоскопа вниз и где-то на уровне 0,5 сантиметра от небной занавески я держу фиброскоп. Да, и вот в этот момент обычно видим передний, задний, или боковой, или концентрический коллапс на уровне мягкого неба. Меня зовут Ли Сергей Станиславович, я стоматолог-ортопед и эксперт по лечению храпа и обструктивного апноэ сна внутриротовыми устройствами. Сегодня на курсе хирургического лечения храпа и апноэ во сне я представил свой доклад, посвященную внутриротовым устройствам и стоматологическому варианту решения этой проблемы. Мы разобрали разные методы терапии, мы разобрали патофизиологию апноэ, и, конечно же, я рассказал очень подробно о стоматологических капах, которые могут быть эффективным лечением при решении вопросов апноэ и храпа. Я показал участникам демонстрационные образцы, мы их обсудили, участники задали вопросы. Думаю, курс очень полезный и практичный. Курс полезен для практикующих врачей, отоларингологов, чтобы врач мог ориентироваться не только в хирургических методах, но и в других методах терапии, как СИПАП, внутриротовые устройства, миофункциональная терапия. Проблема сложная, поэтому решение ее тоже должно быть комплексным. Значит, обучение проходит прекрасно, под чутким руководством опытных руководителей, которые являются лекторами данного курса. Самое приятное то, что нам сейчас объясняют методику по коррекции храпа. И все понятно, все ясно, и все красиво, и это вызывает эмоции позитивные, и ты понимаешь, что ты это будешь потом использовать. Тебе все понятно, все ясно. Преподаватель объясняет все очень хорошо, все очень доступно, ясно, помогает, если возникли вдруг какие-то трудности. И все поэтапно объясняет доходчиво. Спасибо большое, все очень продумано. От зала до, собственно говоря, где мы проводим операции, да, на кадаверном материале. И отдельно отмечу, была удивлена обедом. День прошел очень познавательный, очень много чего нового узнали. Испробовали каблатор, новые техники. Теоретическая часть была очень познавательной, так что я очень рада, что приехала, ни о чем не жалею. Приезжайте тоже. Очень подробно рассказала все, что требуется. Ждем продолжения завтра. Да, кстати, вполне качественно, несмотря на то, что это биоматериал. Но все получилось, удалили миндалины, выделили мышцы, в общем, все, что требуется, выполнено, получилось. Инструменты и сам материал, все в порядке. Очень комфортно, как у себя дома. Все прекрасно и все очень душевно. Курс очень понравился. Могу сказать, что
препараты не замучены. То, что нужно было сделать, у нас все получилось. Качество отличное. Лилиана Самвеловна все очень доходчиво, всю информацию довела. Просто в восторге. Ну, могу сравнить, еще был здесь на курсе тоже мозгокадавера по синусотомии. Тоже очень понравилось, поэтому вот второй раз тоже решил приехать. Не разочаровался.